Всем здорово, ребят. Решил заняться мопедом. Вот цепка отмокает в бензине. Сейчас такое себе приспособление придумал. Вот. Отмываю вот эту штуку. Щиток для цепи там буду отмывать. Может быть, что-то еще. Короче, сегодня решил я заняться мопедом. Конечно, не так уж и тепло, как хотелось. 19 градусов сегодня максимум. Ну, блядь, это просто пиздец, я вам так скажу. Резинки, которые я вам показывал в прошлом видео, это просто пиздец. Там посмотрел, колодки что-то скрипели. Сейчас, ну, все нормально. С вами был Мотобустер. Всем пока.